Аллилуйя. Лампочка. Слава Господу. Слава Иисусу. Аллилуйя. Аллилуйя, братья сестры. Слава Богу, мы сегодня собрались в Доме Божьем. Слава Богу, с нами Господь. И мы сегодня будем самое первое прославлять Господа. Поклоняться Господу, слушать Его Слово через проповедующего я думаю, что мы сегодня уйдем с благословением. Получим каждое благословение. Сегодня у нас также и причастие. Аллилуйя. Будем воспоминания о Господе, о Иисусе Христе, то, что Он был распят за нас и пролил свою святую кровь за каждого из нас, сидящего здесь, на этом месте. Он жив, и мы живы. Слава Богу. Благодаря Ему. Благодаря нашему Иисусу Христу, Он дал эту нам жизнь, новую жизнь. Каждый человек, который приходит к Иисусу Христу, Он рождается снова. И мы с вами рождены. Мы есть дети Иисуса Христа. Аллилуйя. Слава нашему Господу. А перед, перед тем, как будем прославлять нашего Господа, я хотел бы зачитать псалом. Псалом 133. Весь восхождение. Он маленький псалом, ну слава Господу. Благословите ныне Господа, все рабы Господни, стоящие в доме Господнем во время ночи. Воздвините руки ваши к святилищу и благословите Господа. И дальше третий стих. Благословит тебя, Господь Сиона, сотворивший небо и землю. Слава нашему Господу. И знаете, здесь во время ночи, а мы вечером собрались здесь и будем э, возведите руки ваши, будем сегодня возводить руки наших к Господу. Аллилуйя. Будем прославлять, будем его, поклоняться Ему. Аллилуйя. И я верю и знаю, что мы идем с этого места с благословением сказано, будете славить меня, будете поклоняться мне, будете слушать Слово и благословил нас. Так говорит Писание, так говорит Господь, что нас благословит. Он хочет нас благословлять. Аллилуйя. Давайте поднимемся на наше море и прославим нашего первой молитве. Поблагодарим за то, что Он есть. Спасибо.